ну если можно, да. Когда насколько было самое самое такое Только в Вкратце. Мы вас не будем долго мучить, конечно Я могу просто сказать одно, что сейчас пугает, ну как, пугает. Не не то, что свистели пули, там взрывались снаряды смерть друзей рядом была. Сейчас бывает то, что я не знаю, что с моим подразделением. Вот так разбросала, я не знаю, что с ребятами. Вот это больше всего беспокоит. Какого числа потеряла связь? Как это все произошло? Это было 28 го под Старобешево. Попали в обстрел. У нас, нас вели просто туда. Вот так. Конкретно вели под обстрел. это уже за последние Два дня, вот 27-го, 26-го. 26 это нас два раза предавали вот так, ну как? Так получается. И так попало, что мы... ну, Кто мог, кто выжил, так. У э, меня под подруги подобрали. Ну, то есть мы, так, группа 30 человек три ночи и три дня. Не знали просто куда идти. Но мы так группа держались и уже в последнюю ночь это было 31-го. Случайно так дозвонились до вышестоящих до... так, ну, руководителей нам в Новокатериновке это уже было. И нам сказали, дети к старой школе и вас там встретят автобусы и отвезут то есть ну, то есть к своим дозвонились и вот еще треть третий обман и это уже был последний ну, хорошо потесали -то, то есть нас уже и, и там ждали как было в морально тяжело но Людей можно было понять ДНР, потому что так, кто, кто на нас хотел ну, злость свою вылить, то это те люди, у которых погибли при бомбежке близкие. А так в основном, то есть физической терпимо, морально тяжело было. Так. Скажите, а как вас как выбрали именно вас Это Как-то выбирали, как это сам процесс например, или вам сразу сказали, что вас освободится? Нет, мы ничего это тут. Это... Мы пришли вот только с работы сегодня и буквально сказали построиться выборочно. То есть у кого дети, семья, вот так кто молодой. Сколько там еще осталось? Еще 14 наших, но это в Донецке. То есть. Скажите, а что заставляли делать? Ну, в основном, там мы были на старой школе от МВД, и там, видно, были наши военные склады, и их подорвали. Как вас зовут и откуда вы? Михаил. Батальон. Подразделение Светицы. Как фамилия ваша? Малеревский. Нам вот, там вот спасибо, спасибо, что вы вернулись. Спасибо вам. Спасибо большое. Снимай короче.